Слышите, какая песня? Скрипят полы. Для того, чтобы найти, где у нас находятся лаги, и прокрутить их, чтобы полы не скрипели, как-то закрепить, что мы делаем? Мы делаем вот такие вот дырочки, прокручиваем и ищем, где у нас находятся лаги. Потанцуем. Полы не скрипят. У нас получилось укрепить. Танцуем, потанцуем, потанцуем. Chaka-chiki-doo-chiki-not tonight. Oh, oh, oh,